Вченко, чи правда, що вона відновила голодування? На минулих вихідних льочиці оглянули українські лікарі. Вони повідомили, що незворотніх змін в стані її здоров'я немає. Протягом двох місяців Надія повинна була поступово починати виходити з голодування, але тепер кажуть, що вона знову почала голодовку. Чи правда це ми вирішили запитати у адвоката Надії Савченко Миколи Полозова? І ось що він нам відповів на це Увага на екран. Ну да, сегодня Надежда Савченко о том, что она возобновляет голодовку. Соответственно, ее условия – это освобождение она не верит в то, что Следственный комитет способен объективно разобраться в этом деле. К сожалению, состояние здоровья у нее не такое, как в начале первой голодовки. Я так полагаю, что эта голодовка будет существенно короче, ну, просто потому, что у нее уже гораздо меньше сил для того, чтобы держать все долгую какую-то голодовку. Все ее пытаются отговорить, и родственники, и врачи. Она написала устальное заявление для своих адвокатов о том, что это решение только ее, и она находит для себя вот только такой способ. Ну такое ощущение, что Надежде Савченко пообещали а, в обмен на прекращение голодовки какое-то ослабление режима либо подписку, о невыезде, либо освобождение из заключения, но так как никаких подвешек не произошло, вот остается предполагать, что именно это стало мотивом для возобновления голодовки.